Новозеландские холмы, окутанные плотным утренним туманом, всегда казались местным жителям тихой и абсолютно безопасной гаванью для тех, кто искал покоя. Именно здесь, на сочных зеленых пастбищах, раскинувшихся до самого горизонта, проводил свою заслуженную старость белоснежный конь по имени Ченс. В свои 23 года, по строгим лошадиным меркам, он был уже глубоким старцем. Его некогда безупречная ослепительно-белая шерсть теперь отливала благородной сединой, а густая светлая грива лениво развивалась на прохладном океанском ветру. Годы сделали его мудрым, невероятно спокойным и безгранично доверяющим людям. Поле, на котором он мирно пасся изо дня в день, годами использовалось фермерами для выгула домашнего скота, и никто никогда не предполагал, что обычная, скрытая под высокой травой дренажная канава может в один миг превратиться в смертельную ловушку для крупного животного. В тот роковой и пасмурный день земля под мощными копытами Ченса неожиданно содрогнулась. Старый дренажный ров, глубоко размытый обильными подземными водами и недавними затяжными дождями, просто не выдержал веса старого крупного животного. Раздался глухой, зловещий треск, и огромный пласт земли вместе с дерном мгновенно ушел вниз, увлекая за собой беззащитное животное. В одно мгновение Ченс оказался буквально погребен под землей, намертво зажатый в узкой, глубокой и коварной яме, из которой не было абсолютно никакого видимого выхода. На поверхности, среди развороченной травы и комьев глины, осталась лишь его голова с испачканной в грязи белокурой гривой и часть шеи. Когда взволнованная долгим отсутствием питомца хозяйка наконец обнаружила своего любимца, ее сердце сжалось от неописуемого ужаса. Из узкой, заполненной жижей расщелины на нее смотрели полные боли, глубокой усталости и немого вопроса глаза. Ченс был зажат грунтом настолько плотно, что не мог пошевелить ни одной конечной частью тела. Судя по развороченной вокруг земле, сначала он отчаянно пытался выбраться самостоятельно, но суровая природа распорядилась иначе. Каждое хаотичное движение, каждый судорожный рывок лишь усугубляли и без того катастрофическую ситуацию. Тяжелые копыта увязали все глубже в вязкой ледяной консистенции, а плотная мокрая грязь срабатывала как настоящий вакуумный замок, неумолимо затягивая несчастное животное глубже в холодные недра земли. Было очевидно, что обычными лопатами, веревками и силами нескольких человек здесь не обойтись. Спасатели и ветеринары, экстренно прибывшие на место происшествия, быстро осознали истинные масштабы назревающей трагедии. Ситуация требовала немедленных радикальных мер и привлечения тяжелой строительной техники. Через некоторое время тревожную тишину пастбища разорвал тяжелый, надрывный гул мощного дизельного мотора. К месту происшествия по раскисшей траве медленно и величественно приближался огромный 14-тонный гусеничный экскаватор. Этот стальной монстр с огромным железным ковшом выглядел пугающе и даже зловеще на фоне хрупкого и беззащитного животного. Но именно он в эти минуты стал единственной и последней надеждой на спасение. Ловушка была слишком узкой и глубокой, чтобы спасатели могли безопасно подобраться к коню вручную и закрепить под его скрытым в земле животом подъемные стропы. Любая малейшая ошибка оператора экскаватора, любое неверное движение многотонной стрелы могли привести к тому, что тонны неустойчивой земли обрушились бы прямо на голову Ченсу, навсегда похоронив его под толщей грунта. Сложная работа закипела под покровом опускающихся на холмы сумерек. Оператор экскаватора проявил поистине ювелирную точность, которой позавидовал бы любой хирург. Дюйм за дюймом, с ювелирной аккуратностью, огромный ковш вгрызался в неподатливую землю прямо рядом с зажатым конем, убирая лишнюю почву и постепенно формируя искусственную пологую рампу в твердой земле.
Самым удивительным и поразительным во всей этой драматичной сцене было поведение самого Ченца. Обычная среднестатистическая лошадь в такой стрессовой ситуации неизбежно впала бы в дикую панику. Оглушительный грохот гусениц, скрежет и лязг металла прямо над головой и пугающая близость тяжелого ковша заставили бы любое животное биться в истерике, усугубляя травмы. Но Ченц вел себя поразительно, монументально спокойно. Как позже с улыбкой отметила его хозяйка, у коня была одна странная, забавная и очень редкая особенность. Он всю свою жизнь питал необъяснимую симпатию к крупной строительной технике, тракторам и экскаваторам. Вместо страха он испытывал какое-то невероятное доверие к этой грохочущей железной машине. Каждый раз, когда огромный ковш опускался в опасной близости от его глаз, хозяйка ласково гладила его по морде и тихо уговаривала: «Опусти голову, Ченц, ниже, хороший мальчик, опусти голову». И конь, словно понимая каждое слово, послушно прижимал уши и опускал морду к самой грязи, позволяя железному монстру делать свою спасительную работу. Эта удивительная синергия между испуганными, но решительными людьми, огромной машиной и полностью доверившимся им животным создавала невероятное психологическое напряжение среди всех присутствующих на поле. Спасательная операция длилась в общей сложности почти 2 долгих часа, которые для участников казались вечностью. Для 23-летнего коня, чьи суставы и мышцы и без того серьезно страдали от почтенного возраста, это было колоссальное, почти невыносимое физическое испытание. Все это время его нижняя часть тела находилась в ледяной грунтовой воде и сырой глиняной грязи, которая сильно сдавливала кровеносные сосуды, вызывая судороги и стремительное переохлаждение. Силы Ченца таяли буквально на глазах. Он начинал тяжело и прерывисто дышать, а его голова периодически бессильно опускалась на землю. Из-за узости пространства и риска обрушения краев ямы спасателям пришлось вручную, стоя по колено в жидкой грязи, аккуратно откапывать пространство вокруг его крупа с помощью штыковых лопат. Люди работали на пределе возможностей, сменяя друг друга каждые 10 минут. Когда экскаватор, наконец, расширил яму с одной стороны и выкопал достаточно свободного места для маневра, наступил самый критический и ответственный момент всей операции. Местные жители, волонтеры и спасатели, действуя в наступившей темноте при свете ярких налобных фонарей и фар автомобилей, смогли аккуратно протиснуть под задние ноги и круп коня прочные широкие спасательные стропы. Эти промышленные канаты были надежно соединены с зубьями ковша экскаватора. План спасателей состоял в том, чтобы плавно и аккуратно потянуть коня назад и вверх, освободив его задние конечности из вакуумного плена мокрой, удерживающей его глины. Медленно, еще медленнее, плавно вверх раздавались четкие команды руководителя спасательной группы в ночной тишине пастбища. Экскаватор начал медленное движение назад. Натяжение строп стало предельным, они натянулись как струны. Сила всасывания болотной грязи была огромной, она не хотела отпускать свою добычу, но мощь 14-тонной машины уверенно брала верх. Задние ноги Ченца с характерным звуком, наконец, вырвались из подземного плена. Оказавшись на свободе от мертвой хватки земли, старый Ченц не подвел своих спасителей. Как только он почувствовал, что давившие на тело тиски наконец разжались, он собрал всю свою волю и последние остатки сил. Конь крепко уперся передними копытами в созданную экскаватором пологую земляную рампу и сделал один мощный, скоординированный рывок вперед и вверх, помогая натяжению строп. «Да, он встает! Давай, родной, хороший мальчик, вставай!» Разом закричали уставшие спасатели и плачущая от счастья хозяйка, когда огромный белый конь, полностью покрытый плотным слоем темной жидкой грязи, уверенно и твердо поднялся на все 4 ноги.
Ночное пастбище взорвалось радостным ликованием, криками облегчения и громкими аплодисментами. Конь, который провел долгие мучительные часы в своей импровизированной подземной могиле, снова гордо стоял на твердой, надежной земле. На его дрожащее тело тут же накинули несколько теплых сухих попон, чтобы согреть замерзшие мышцы и остановить сильную дрожь. Ченс стоял, слегка покачиваясь от пережитого шока и колоссальной усталости, но в его мудрых глазах больше не было дикого ужаса, в них читалось лишь глубокое спокойствие и безграничная благодарность окружающим его людям. Он медленно повернул свою испачканную голову в сторону затихшего экскаватора, словно мысленно благодарил своего стального спасителя. Эта трогательная история со счастливым концом в очередной раз доказала, что невероятное хладнокровие животного, сплоченность местных жителей и высокий профессионализм спасателей способны творить настоящие чудеса даже в самых, казалось бы, безнадежных и опасных ситуациях.